Тільки що оголосив з трибуни, що вони готові розглядати всі наші вимоги і навіть зачитав а, підписану вже ним розпоряд... не, на розпорядження, а порядок денний, на четвер, де першими стоять якраз такі закони по доторканність і по все інше. Ми з цим не згодні. Ми з цим не згодні. Тому ми ніхто ні буде не, сидень, не йдемо. Ми не випускаємо звідти народних депутатів. Ми все чекаємо на сьогодні. Ми з цим згодні. Я дякую вам. Я дякую вам за терпіння. Я дякую вам за терпіння. Слава Україні! которое в 14 -м, 15 -м, даже воевать не пошло. А пиаре с возле хлопцев, селферы было. Сейчас кричит, что кто-то захлопывает парламент, еще там что-то. Потом, после того, когда вы поломаете руки-ноги украинцам, то считаю, что как там злобцы, которые только что избили, которые которого только что их -то скорую. Вас ни при одной прокуратуре не найдет, потому что ваши лица будут скрыты, номера закрыты, а значков немало. Вы тоже добро устроились. Так вот, такого не будет хлопцы, ветераны, Донбасс, сборные силы защитят людей. Я прошу тех людей, которые пришли, не танцевать с этими тайками. Лесковок, на самом деле, подойти вот к тем хлопцам, которые стоят сейчас на Душевского и стать в их ряды. Наша задача сделать так, чтобы абсолютно законный протест украинцев не был создан незаконным способом. Эти люди имеют право ставить тут палатки. Эти люди имеют право заносить сюда еду и воду. Это вообще минимально из того, что они могут сделать. Потому что вас и тех, кого защищаете, давно пора открывать должны работы. И... Поэтому выпустите меня за неплановый выступ. Не бойтесь, а, мы вас защитим. Слава Пири!

Тому дуже прикро, що знову будуть помирати люди і ніхто не дати зібрати. Закон не приймете за два дні. Надя, повір мені, ви приймете закон за два дні. Закон про пробує про недоторкатності. Думаю, що так. Або сьогодні, або ніколи. У нас, є... нас, нас зараз... коди немає, вже все хватить. Якщо ти пам'ятаєш цей майдан, який був, то цей буде вже... Спомнити Майдан. Була Небесна Сотня, хоч один депутат в ній був жодному. Эти ребята должны почему-то стоять <плес> тут, и сколько бы им не платили, а им много не платят. Почему они должны стоять между народом и народными избранниками, если они действительно народные избранники? <плес> да вы в любой Швейцарии, в Голландии, где премьер-министр, ездить на велосипеде, где депутаты ходят пешком. В Америке в Конгрессе любой гражданин может спокойно зайти в Конгресс с улицы, увидеть сенатора, конгрессмена. А тут что-то, что происходит? Что это такое? Через три года после Майдана вот этот результат чего? Того, что мы все, по, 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 всех плодов, которые мы пожинаем в результате нашего бездействия. Они, но оно сегодня закончилось. Потому что сегодня впервые после Майдана реально вышел на улицу народ Украины, и он без победы домой не вернется. Это гурок любой власти Украины. Все очень просто. Неужели они не поняли, что не надо так заигрывать с народом? Никто этого не понял Кучма. Потом этого не поняли следующие любые там правители всех уровней. Потом это точно не понял Янукович. Но этот думает, что... Он думает, что у него больше спецназов, чем у Януковича. Но и у Януковича было больше, чем у Кучмы. И где сейчас Янукович? И более того, Януковича ненавидели больше, чем Кучму. А Порошенко ненавидят больше, чем Януковича. Это печальный факт. Потому что Януковича, мы знали, кто он такой. Мы знали, что он бандит. Мы знали, что он карманник. Мы знали, что он шапки крал. Не от хорошей жизни его выбрали. А этот как красиво разговаривал. Как красиво обещал. И главное, на чем он пришел. На крови народа, на, на то, что эти люди, эти два достойных гражданина случайно, чудом остались живы, также же тысячи других, но тысячи других погибли. Поэтому сегодня они с утра, вчера они смеялись, они сказали, тут будет несколько сот человек, но на всякий случай нагнали нацгвардию со всей Украины. Они нам говорят про войну, они говорят, пока война нас не трогайте, так если война, почему сняли этих солдат с фронта? Почему нас в убрали с Мареньки? Почему нас в убрали с Кривого Рога? Почему нас в гвардию убрали с Донецкой области и привезли сюда? Я видел там ребят, которых я видел 4 дня на посту маленькие, что за 4 дня ситуация исправилась, что Путин нам уже сдался. Какого черта их сюда привезли сейчас? То есть он боится, боится Путина меньше, чем боится вас. И правитель, который боится внешнего врага больше, чем своего народа, достоин того, вот, чтобы он отрымал поразку и пришел геть. Сегодня у них несколько очень плохих новостей у Барыг. Первая плохая новость что люди реально съехали со всей Украины. Запад и восток, север и юг. Я видел своих любимых одессит тут, но в большом количестве. Но тут есть харьковчане, тут есть люди из Донецка, тут есть люди из Тернополя, тут есть Ривна, тут есть... Тут, куда не посмотришь, вся Украина же, Житомир, все остальные. Тут есть вкладчики банков, которые пострадали. Тут есть фермеры, которых хриданули. Помните банк Михайловский? Им обещали и развели. Как обычно. Это первая плохая новость, что люди пришли. Вторая плохая новость. На этой сцене сегодня стояла практически вся украинская оппозиция. Независимо от различий. Независимо от того, что вчера они друг другу не пожимали. Но все обязаны объединяться вокруг единых правил игры, единых законодательных прав, потому что каждого поодиночке уничтожат. Я это сам по себе знаю. Третья плохая новость, что после того, как мы два часа ушли, Порубий пошел договариваться, а депутаты вздохнули спокойно и сказали, все, разошлись, все, терпится, слюбится. И мы вернулись, нас вернулось два раза больше обратно. Нас И более того, мы прорывались, люди прорывались сюда с боем. Люди прорывались, и, к сожалению, пострадал один пожилой человек, активист, но люди прорывались, потому что им... Вчера они объявили, что у нас гранатометы и автоматы, а сегодня они объявили наметы орудия массового истребления. Не вышло у них. Люди пробились, и людей все больше. Я хочу, чтобы... Народные так называемые избранники, а на самом деле ад упростые общества, о которых я говорю, которые нужно защищать от собственного общества, посмотрели сверху и посмотрели, с чем они имеют дело. И я хочу, и я знаю, что очень нервничает карант Конституции. И нервничает он не потому, что у него что-то не получилось. Нервничает от того, что он вместо того, чтобы гарантировать Конституцию, занимался все это время увеличением личного капитала. И мы все это прекрасно знаем, что это так. Поэтому все очень просто. Знаете, они сегодня испугались. Они согласились выполнить две из трех требований, которые мы выдвинули. Но они собираются выполнять их в четверг, как они сегодня объявили. А это означает, что они думают, что до четверга мы успокоимся, а потом еще на неделю отложат, еще на две, еще на три. Правильно? То есть они сегодня отступили, но их надо добивать, иначе они потом вернутся и нас добьют. Это так. Поэтому мне кажется, мне кажется, что хорошая идея нам всем тут остаться, Пока они не примут все, что мы требуем, пока они не поменяют правила игры, мне сказали некоторые депутаты этой рады, Сакашули мы расстреляем, как только зайдет на границу его активистов. Не то, что я, я их не боюсь, но то, что активисты не испугались, это было бы для них плохой новостью. Потом они сказали, мы сразу наложим наручники и договоримся с другим олигархом вместе с Путиным, куда-то сплавим его в тюрьму в Грузию. Не тут-то было. Третья история. Они сказали, что мы всех вокруг него арестуем, посадим, возбудим дела, кого-то руку сломаем, как капилану Петренко, кого-то уберем, кого-то в Украину не пустим. И Сакашир успокоится, ему надоест и куда-то уедет. Так вот, я хочу им сказать, у меня нет никаких капиталов за границей, у меня нет никаких вил на Марбеле. Я никуда не собираюсь ужать. Я там, где моя борьба, моя жизнь и где будет моя победа вместе с вами. Украина, Украина. И поэтому пусть они все посмотрят. Эта борьба не может не закончиться нашей победой. Знаете, мне надоело, когда я один Майдан, мы вместе пришли, поддержали, обманули. Второй Майдан я радовался, как маленькое дитя. Бегал вместе с вами, приехал на несколько дней, потом Янукович меня депортировал. Опять, как только он уехал, через три часа залетел обратно. Бегал по улицам, целовал их, обнимал героя Майдана, говорил, все, наконец-то заживем. Наконец-то все станет на свои места. И опять нас развели. Так вот, одно я понял. Не надо радоваться, рано радоваться. Надо заканчивать дело второго Майдана. И надо вам брать власть в руки и отбирать ее у них. Иначе ничего не будет. Сегодня у нас первый промежуточный шаг, однозначно. Потому что с утра они издевались и не замечали. Вчера они вообще друг друга... Вчера уже президент объявил, я вообще не собираюсь ничего обсуждать. Вчера ночью, чтобы мы не пришли. Когда сначала мы пришли, они думали, о, сначала их мало, может дождь поможет, разойдутся. И поэтому говорят, не будем ничего обсуждать, у нас сейчас другие дела. После того, как мы вернулись... Я видел по рубе, у него друг дар речи прорезался. И он начал рассказывать, да все примут в принципе, какая проблема. Но мы знаем, как, какие их счет значит их обетянки. Поэтому, не отходя от кассы, хорошая погода в эти дни. Мы, люди тут пронесли счет достаточно для того, чтобы... Реально взять под контроль эту площадь и дождаться и посмотреть, чтобы они выполнили что, все сделают уже тогда, как обещали. Вот то, что надо сделать нам месте. Мне кажется, что шаг за шагом, в ближайшие дни и недели, мы заберем у них все. Мы заберем у них инструмент, нас уничтожать. Я хочу сказать, да, сейчас на этой площади нет места, просто некому, некому, некому поступиться, неоткуда. Да, но все больше киевлян приезжают, сейчас заканчивается рабочий день. Но при всем том, мы будем, я хочу, чтобы вы поговорили со своими родственниками, со своими сельчанами, со своими соседями, со своими друзьями по работе и сказать, что судьба Украины сейчас решается тут. Как всегда как обычно. И нам надо, тут очень хорошие люди. Я просто, я ходил здесь целый день. Многих из вас я узнал уже лично. С кем это сегодня познакомился? Здесь просто качество людей в лучшем мире. В лучшем мире. Интеллигентные, хорошие, теплые, нормальные, образованные люди. И очень боеспособные люди. Очень решительные люди. Очень героические люди. И намного лучше люди, чем те нелюди, которые сидят за этими стенами. В нормальной стране солдаты и полицейские охраняют народ. В нашей стране пока что этих наволочей и покидки, и паскуд охраняют от народа. Но это временная ситуация. Мы будем менять эту ситуацию, и там будут сидеть слуги народа. А эти ребята будут охранять общественный порядок, народ, страну, границу и будущее Украины. И тогда все станет на свои места. Вы видели, какие люди пришли сегодня? Лучшие служители Церкви Украины, лучшие граждане. Просто интеллигенция. Лучшие наши ветераны. Лучшие люди стали среди нас. И это означает, что у них большая проблема. А мы про это не будем волноваться. И у нас появилась надежда опять. Дай, не дайте этой надежде сейчас погибнуть. Я буду, если бы даже я остался один, я бы все равно сражался, но один поле не войн. Вместе мы огромная сила. И напрасно они говорят, что у нас оружие, там это. Нам оружие не нужно. Наше оружие – правда. Это борьба между добром и словом, Между брехней и правдой. И не может, брехня может побеждать год, два, три, но уже четвертый год. Пора уже на четвертом году после Майдана правде победить над брехней, то есть нам всем победить над Порошенко.